Первая версия была заблокована YouTube, незважаючи на YouTube, несмотря на стороны размытия блюр. В этой версии размытия ще больше выражена. Всем привет, все еще из Ессола, округ Венеции, Италия. Мы тут пытаемся собраться и уехать сегодня в Германию. Вот. 1200 нам уехать. Так вот, вещей у нас тут прибавилось, поэтому у меня задача все это сейчас впихнуть в машину. Так вот, промежуточный этап сборов. Как-то так выглядит. Тяжело на солнце, самая жара. Соседи все на море. Вот. На своей супермашине. А я тут потею дети не особо хотят участвовать, сидят в телефонах. В общем, посоветуйте, что делать с такими детьми, которые не, пом не помогают, а играются все время в телефонах. Не знаю уже. Всем привет! Сейчас будем производить операцию спасти тапок. Сашка тут игрался с детьми, какие-то хулиганы закинули у него тапок на крышу. Отказались нам как-то помочь местные залезть туда кстати столб завалили не мы не знаю кто сейчас я тут придумал как туда залезть буду лезть пытаться малой будет снимать а я буду пытаться залезть держи будешь снимать меня так вот я вот он уже настроился отойди то Ну как ты едешь? Спорили. О. Ты камеру закрой. Ты пальцами закрывай. Саша ставком. Привет. Итак, мы почти собрались. Сейчас идем искупаться последний раз на море, монетку кинуть и да. закидываем последние вещи в машину и валим. идемте на море? Да, да. Я а, что я ем?

Casha, pizza, pasta. Vegetable. I am vegetarian. Filly feely yar. 20 year. 20 yarn. No, no. No. In in kindergarten in, in the shoely eaten everything. I am I am vegetarian. So machine закрыл? Ключи уже это убрал? Я такая девочка так финансовым... отсюда Саша, уедем так отсюда не уедем сегодня. куда-нибудь доедем куда-нибудь сегодня. Так. Динозаврика идем Плать, которого нашли на крыше вместе с тапком. Идем. Наши души туалета, куда мы не полюбили, вода холодная. Я покажу, как я буду идти. Машина назад едет, понял? Маленькая курса. идем. Мы как мы идем. Вот Все будет у тебя. Короче, дружбан с тобой везет, да? Под водой за один, за несколько дней. Круто круто. Кстати, я нам еще <сёк> под водой за одну минуту. Под водой не дышит. О, какая маленькая. Ой-ой-ой. ой, -ой, -ой. ой, -ой, -ой. ее надо спасти, она тут сейчас погибнет. А ну, Леся, подержи телефон. Поснимай, я сейчас ее в травку затяну. Иди сюда. Да, да, да. -то будет жить. Спасли. Спасли Папа, Это маленькая-маленькая, она только родилась заблудилась на асфальте. Я таких маленьких и не видел еще. А Сильно маленькие. А че я бы бегаю? Маленькие ящики. О, потому что они хотят, чтобы их словили, наверное. Почему им еще бегать? Короче, сегодня мы собираемся, последний день. И, короче, все, кто мимо проходили утром, все останавливались со мной поговорить. То есть обменялись контактными соседями, испанцами, которые в Баварии живут, они даже нас пригласили сегодня к себе как бы домой остановиться на наш лех. Я как бы отказался, так как это надо делать петлю, еще три часа к ним, три часа от них, чтобы вернуться на нашу трассу. Короче, далековато. От нашей дороги они живут. Потом встретили семью э, пани Зельвива. Тут вже 20 років мешкає, вийшла за італійця замуж. От, і тут вже як місцева. Так, довго-довго, то вона, то вона каже мені, я вас чула на пляжі, але, але думала, що ви з Росії, тому що ви між собою російською спілкуєтесь. То навіть не підходила до нас знайомиця. А тут побачила на машині наш прапор, перепитала та була дуже рада, що ми з України, що ми, що ми українці. Я з нею дуже був радий поспілкуватися українською мовою. Вона сказала, що в мене дуже гарна українська. От. Слів мене вистачало з нею спілкуватися. То так розпитувала, розпитувала, а пізніше йшла. З чоловіком на пляж та так, залишила свої, свої контакти та дає, та дає мені 50 євро, каже, ну, дітям на бензин, на, на дорогу вам знадобиться. Я відмовлявся, відмовлявся, але вона так настоювала, що, що я їх взяв, тобто ну, так мені було до, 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 до сліз. Приємно. Баба Хмарка була виїхала. Відчула вона наше становище складне. Як змогла допомогла. Ось такі знайомі. Потім зайшов сусід тут з Миколаєва, родина відпочиває. Теж вони в Німеччині біженці в Баварії, але у них школа починається з середини вересня. До речі, хто, хто мене дивиться з, з Німеччини, напишіть, будь ласка, в яких в регіонах, на яких землях який розклад шкільний, шкільний занять, тому що у нас в Бранденбургу вже 28 серпня починається школа, а у них на три тижні пізніше. Взагалі, їх, їх варіант подобається більше нашого, що ми так мусимо поспішати додому зараз. А вони тут ще залишаються відпочивати. Так. То всі з нами потрохи-потрохи поговорили, тобто я втратив десь декілька годин на, на розмови. Тільки-тільки змогли прийти до моря, зібратися. тому що Дуже важко було збиратися. На сонці на жарі, Діти не допомагали дуже. Я практично сам все робив. Зараз останній заплив. їдемо, 1200 км додому. Дивіться нас ще, буде ще багато відосів, багато поїздок. Будемо жити, будемо їздити. С моря и тут стоит Порше каен батальона Монако 7075 Україна. Да. Вот такие вот приезжают старый гольф, як наша масса. Колеса, видите, похожие. Колеса, видите? Тут много польских машин. Много польских машин. А. Из Китая. А, ну да, скорее. Корейская машина. Какая-то электрическая, наверное. Это такие бывают кемперы. Грузовик вообще. Это вообще грузовая машина огромная. Просто огромная. Гляньте, як хоч вдома, Я в шокі, Я ще а таких жаль, не бачив. Вона злякана, нас боїв, тут вже не до особи. їжі. Угу. І тут вона бачить зелені, кудись. воля, щоб втікти. Ну, дуже yeah. враження. зараз. Наші ніколи є страшно. Угу. Угу. А як вони розмножуються? То самка чи то самець? То він самець, а вони яйця відкладають. Тобто йому, Закопують землю, йому, Йому треба самка, так? Йому треба самки, так. Ти пахто такий живий. Та мені подобається, коли я буду рот хлопець. Їх треба, щоб... Умірай, Саш, З камери. Землю, вони тоді риють собі ями в землі. Угу. А де вони взагалі? Ну, з якого регіону? З А вони десь. А не ну, знімай. Ти як жует вовсю. Ай-яй-яй, помидоры любит. Любим, ну ну їй же ж її багато хіба не можна було. Їй трави багато, вона, так. Вона ну, дуже це, кисла. Та да, я їй допомогу. Солодкого да, не можна. Та, ну солодкого нікому ну, не можна. Ну Ні, ну, Навіть як, людям. Кабуни, <реш> диня, то, я маленький кусочок Потроху, даю. Потроху, Маша. Да, Потрошка. Воно ж дуже угу. нас, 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 насичене. Так. Саша. Ну, добре, вона не любить. За облыше и начинать. чекала. вот так вот, Так что, у нас Да. Там осталось. Ну, она поела. Как она ест? Как гуска. Знаешь, Беку? Ну да. Съедай и... Друг. Я вчила в интернете. А, она тебе любит... свекорки а, Она запряталась. А, тот, кто только у меня не жив, потому что мы дома на кухне жила. Mm. А она умеет какать. Ну, если кушает, то и какает. Какает? Oh. Oh, I... <пос refrigeration> мы сранку закрываем на балку. ለአ все. Остановились сводить детей в туалет на паркинге и купить австрийскую эту карточку. Вот. бинетку за 10 евро для проезда по дорогам. А тут сразу же это на украинцев. не имя сказали, они сами спросили, как родители Это ж не секрет. Ой, тут туалет у нас четкий, личный, хороший, да? По традиции видео из туалета. Австрийский бесплатный туалет. Называется rest Station. женский, мужской. Возле магазина, короче, такое место, где можно свернуть с автобана и передохнуть. Почему запитку? Почему булочки? Я? евро. Булочки больше евро, которые по 20 центов у нас стоят. Ну, вот такое вот. Такой сырый. Кстати, бензин и дизель опять же, невероятно дорого. Вот цены. Заехал на паркинг номер пятый. Австрийский. Вот смотрите, что тут. Доставка Только стоит накрыть. Вот это турник. На Турн мою вот это разные пустила клей. Просто чему. Так, какая-то тема будет. Молния сверху. Я это снимаю наклейки. палатки нас дождем, заехали на паркинг. Вот такой вот еле втиснулся, где стоит какая-то машина, разобранная без колес. Один, короче, кузов остался. Капец, блин. Молнии сверкают, водой заливает. Ехать просто невозможно. подписывайтесь на наш канал. Мы проехали, короче, Австрию. Вот у нас Германия встречает ливнями. Сложно ехать. Будем стоять и ждать.